24 березня відбулось чергове відкрите засідання Дружківського міського суду по справі двох тепер вже колишніх працівників Державтоінспекції міста Дружківка Юрія Нетреби та Олега Катрющенка. Нагадаємо, відносно співробітників ДАІ відкрите кримінальне впровадження за статтею 258 частиною 1 з позначкою 3 та за статтею 365 частиною 1 кримінального кодексу України, суть якого полягає у причетності правоохоронців до терористичних організацій. Обвинувачення, які з 14 жовтня минулого року утримуються під вартою в Артемівському СІЗО. Свою провину повністю заперечують. Підсудним світить строк до 10 років позбавлення волі. Засідання відбувається за участю звинувачених, що опинилися на лаві підсудних через події, які трапилися 28 травня 2014 року. Під час несення ними служби. В ході судового засідання відбувся допит заявлених прокурором та правозахисником свідків по справі. 28 мая Я вийшла із дому, повернула за угол дому і услышала женський. автоматически так обернулась и увидела, кричала племенка, стояла машина зеленая, возле нее парень, на площадке еще стояла гаишная машина с ребятами-гаишниками, как раз напротив детской библиотеки джип бордовый братьев Зиновьевых и парень был окровавленный, хлестала кровь из головы, а э, Александр Зиновьев бегал с пистолетом, был возле него. А э... Применка пыталась э, оттащить и не дать э, бить этого парня. У парня очень сильно, он весь был залит кровью. Подбежал ко мне Зиновьев Александр. Я говорю, ребята, что происходит? За что вы его так избиваете? Убиваете, я даже сказала. А, они сказали, что он вроде бы пьяный, э, за рулем машины. Я говорю, ну впечатление пьяного парень не производил. Приехала машина с... Э, в масках в волоклавах с этими ополченцами вот эта скорая помощь которую они конфисковывали наклейки содрали вот вот такая вот Нива машина развернулась из машины вышел э, Нива вы сказали пожалуйста. да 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 Нива они на другую не ездили ну да, ну да. на Ниве вот так они развернулись из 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 Нивы вылезли первый маленький такой ну вот такой в Волоклаве с пистолетом, э, а те остальные с автоматами, те там э, на дороге пока остановились, а этот маленький подбежал к машине и э, стеклом, э, и разбил пистолетом э, стекло, боковое стекло и э, пытался открыть там двери. Парень, очевидно, сопротивлялся. И он выстрелил ему э, в руку. Какая роль была работников ГАИ? Э, значит, работников ГАИ была наблюдательная роль. И э, э, не треба снимал на видеокамеру. Вот что у меня очень поразило. Ни за что, ни про что. Просто расстреливали посреди города. Весь город это видел. И никто не вступился. Кроме применка. никто не вступился. Подошла еще я, пыталась там тихо возмутиться. Больше никто. Ни работники ГАИ не вступились, никто. Работники ГАИ как-то пытались вообще разрулить эту ситуацию? Ну как-то может развести там в разные стороны людей? Ну, при мне нет. А работников ГАИ, в частности, не треба Катрюшенко, вы видели когда-нибудь в штабе ополчения? Нет. Нет. А Нет. вы сами там бывали часто? Да, да, правда, что часто. У меня товар забрали, выгребли. Я один раз там была. В своих показах вы зазначали, что знакомые раньше были с на треба и Катрюшенко. Это, вы сказали, товарищи вашего, да, человека. А скажіть, будь ласка, чи відомо вам, або можливо, ваш чоловік вам казав, чи состояли обвинувачення в ополченні або в терористичній організації ДНР? От, розмовляли Ні, за це? Не Невідомо таких фактів, так? Скажіть, будь ласка, як вам, як вам як вважаєте? Саме визвав викликав цих ополченців, яким чином? От, як ви от зрозуміли? Я так думаю, ополченців визвали Зінов'я? Зінов'єва Олександр. А от хто визвал Зінов'євих? Да? Да. Коли ви прийшли, Зіновів там вже були, з машиною. я… Так. Чи допомагали якимись активними діями? Обвинувачені Катрющенка і не треба, а вооруженим особам здійснити це злочин, да? ну, так? Допомагали чи вони? Може, тримали що того потерпілого. вони Не допомагали ні парню і ні тим. Вони нейтрально на видеокамеру. Я не могу сказать, что они помогали, ни парни не помогали, ни... В одном из протоколов, которые вы давали показания следователю, вы указали, что Купенко помогали вытаскивать из машины именно работники ГАИ. Вы это такое говорили? Ще одна нестиковка із протоколом, складеним слідчим, під час досудового розслідування відбулася із наступним свідком обвинувачення. Ти роботника Аї була. Именно, известна, ну, звісно. Не было, не было. Я этого не видел, как? Кроме я не видел нічого. А кинокамера у кого была в руках? Ой, он не требует. Что вот, когда вот это происходит, что делали работники ГАИ в это время? С стояли. Стояли. Где стояли? За автомобилем. Или возле автомобиля. так. За каким? За своим? За своим автомобилем, да. Ты уже, братья Зиновьи, находились на месте происшествия. Подъехала машина. И сколько конкретно человек вооруженных вышли с этого автомобиля? Трое, я сказал. Трое. Ну вот и почему я вам этот вопрос задаю. Сейчас вы пояснили, что трое человек. А ранее э, следователи вы поясняли, что пять человек. Ну, давайте с того, что я, во-первых, не давал показания по этому делу. Меня ну, вызывалось. След... Вот же вот же mm -hmm. вы что не читали, то, что вы Я читал. Меня вообще вызывали по, по, по траву. И попутно, попутно, он так как бы вскользь, там мне эту тему-то спрашивал, следователь. Основная была, была, была цель, меня вызывали по поводу отбора тетрала у, у Светланы Павловны. А потом уже попутно он мне задал вопросы, видел ли я это все, как это все происходило. А почему вы тогда утвердительно следователю пояснили, что Нетреба и Катрющенко связаны с представителями… Я этого и... не, по, не, по, не пояснял. Вы этого не пояснили? Абсолютно а как я могу свои мысли там допускать? Тогда вам такой вопрос. Когда вы подписывали протокол, вы его читали? Весь нет. Весь вы его не читали? Нет. Что происходило? И сотрудники ГАИ наносили ли конкретно удары потерпевшему? Нет. Я, я не нет. этого не видел. Вы этого не видели. А сотрудники ГАИ тащили его в автомобиль? Нет. Помогали тащить? Нет. Не помогали. А видели ли вы у потерпевшего в руках нож? Нет, не видел. Скажите, в период военных действий вы ездили через блокпосты? Конечно. Вы когда-либо видели Нетреба и Катрющенко на блокпостах либо их не автомобиль? Нет, конечно. Не видели. Ну и ваше мнение. Были ли причастны Нетреба и Катрющенко к представителям ДНР? Мое мнение нет. То есть то, что указано в протоколе. Это я такого не говорил. Вы это... Спасибо. Вы, как человек, имеющий высшее военное образование. Скажите свое мнение, возможно ли противодействовать незаконным вооруженным формированием вооруженным, как вы говорите, автоматами, карабинами, пистолетами, нам, работниками милиции, не имея при себе какого-либо оружия? Ну, конечно, Али, нет. ли мы противостоять им? То есть, нет. нет, нет. Вот, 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 вот. Свидку надают возможность ознакомиться с подписанным ним раньше протоколом. То, что Папа, я че? стоял на балконе, это правда. То, что было пячек, я такого не, не, говорил. И то, что не треба звонок делать, я, я оттуда я, я, я это мог знать. Ну, вы там поясните, что якобы со слов жены вам об этом стало известно. Она, что она не видела, это, во-первых, это возможно, что делал звонок. товарищ, не треба, капитан, не треба. И я не давал с вас разговаривать на украинской мове. -то... Все то, что я сейчас говорю, вот, это правда. То, что там написал сын, я там... И там было вот Протоколы были, в основном написаны были по Тралу и при прицеп. А это уже было, кажется, по скрипту. Читал это все по, по Тралу, а это так уже, понимаете, машинально подписал, потому что это, я такого не понимаете, утверждал. У меня возникает вопрос, подпись ваша стоит? Моя Мои подпись. Смогу... В связи с чем, так сказать, поменяли вы таким образом я показания? Я не менял показания, я просто мог ну, машинально, машинально не читая детально. Вы же повнимательнее читайте, когда... Ответственность какая, посмотрите, вы не читали, а люди сидят. Вы свидетель обвинения, понимаете? Да, вы понимаете? свидетель об на ваших показах складается, в том числе и на ваших показах складается обвинувачение. Меня вызывали туда, в прокуратуру, это в следовательский комитет, в милицию, не по этому вопросу. Я повторю еще раз. Знаю, была тема, много раз была, по э, отжатию этого трава. Ще більш цікава ситуація виявилася із третім свідком обвинувачення. Свідчення слідчому надавала громадянка з одним анкетними даними, а на суд з'явилася жінка із зовсім іншим прізвищем, ім'ям та по батькові, датою народження і адресою. Судді здивовані таким поворотом подій. Сірова записана. Значить, що вона назвала з другої імені фамілії. Ну по суті, це показання, показання в цілях, цілях безпеки. Как так могло быть? Света этим установлю отлично. Или заходи безпеки, а, в безпеки свід... до в Давайте так. Чи змінював свидок свое прыжочек с момента да? з опыта до момента розгляду справа судей? Становному законом порядок, да? Змінювал близко? Официально за паспортом нет. Так а кого допитывали? Допитывало кого? Її і так я розумію, а слідчий бачив, кого він допитує чи ні? Чи він так от хапав людей з улиці, та щось записував, що йому треба, як ми зараз присвідчилися. Слідчий несе відповідальність за те, що він робить взагалі, за те, що люди під вартою знаходяться взагалі. За те, що сирова, казується мерянкою. У нас записана свідкок сіро. Я не знаю. Суд оголошує перерву, після якої все ж запрошує до судової зали сумнівного свідка, намагаючись встановити анкетні дані жінки, судді з'ясовують, що навіть особистий підпис у паспорті свідка та під протоколом з показаннями також не співпадає. Мірінкова Ольга Володимировна. От, я е, прошу судопитати її у якості свідка, тому що вона давала саме ті покази, які є в матеріалах кримінального провадження які були відкриті в стороні захисту, е, скоповані належним чином. От, е, вона пояснює, що вона на цей час опасалась за своє життя, коли ще йшов до судового слідства по справі. От, і тому вона назвала прізвище своєї матері. Ми намагаємося з'ясувати, чи то слідчий залегендував її анкетні дані, чи він просто. Не знаю, як підібрати фразу. Ну, на даний час, ваша честь, я не можу цього сказати, бо в мене немає в матеріалах провадження, яке було виділено. иное криминального провадження цієї постанови может она и ее к Я тут ее затребую. Ну, ставится питание на выворение, думка за Ваша честь, ну, я категорически возражаю против после данного свидетеля, так как я об этом свидетеле ничего не знаю, я знаю только о вы как свидетеля. И я считаю, что следователь народу допустил большие ошибки, он не провел определенную процедуру значит, оформления данного свидетеля под другой фамилией, поэтому я возражаю против допроса этого свидетеля. Скажите, пожалуйста, а вас допрашивали? У нас, меня допрашивали. Я по этому делу вообще не свидетель, вот, который сегодня дело. Вот И у нас было наше да. дело по сепаратисты, граби нашу семью. Это было 1 июля. Но мы сейчас не лезем да. в да. суть показаний, мы выясняем, можете ли вы вообще. По это этому нет, по вот этому делу я. Ну, не вы Выдать, да, что раздать со видно, что как да да, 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 у да, да. никаких претензий по этому делу. Нет, ну, вопрос не претензий, вопрос в том, счет, потому, что у нас свидок Серова, Людмила Федоровна. Допитана по справі. Ми викликали свідка сирову Людмилу Федорівну, яка мешкає Леніна 24, квартира 55. Вот. А прийшла Мірінкова Ольга Володимировна. Розумієте різницю між Сировою Людмилою Федорівною і Мірінковою Ольгою Володимирівною. І дата народження не та, 55-й, тут 54-й, і підпис не той. В общем, сегодня то. Угу. Я так понимаю, и место жительства, да, не то? Вы да. давали эти показания? Ну, это было под псевдонимом. Вот это показание это по, по нашему делу. И то как под псевдонимом. Ваша личность есть... была залегендирована? Это следователь носил такое постановление или как? Нет, ну это прокурор, и... когда... Та давала я показання. Так, суд, порадившись на місці, відмовляє в задоволенні клопотання про допит. Звідка із заявлених трьох свідків захисту на засідання за об'єктивних причин з'явилися тільки два: продавець магазину та приватний підприємець. Останнє стверджує, що під час подій у видумаченні знаходились під прицілом автомату. Я в цей день їхала із дому на площі і побачила скоплення большої людей. стояла машина ГАИ возле, там карман, возле магазина холодильника, в кармане машина, потом стояла машина зеленая, машина Зиновьева, и много людей, и стояли, ну как их назвать, сепаратисты, террористы, ополченцы в камуфляжной форме, и одного я точно видела, то ли в руках он держал, но вот здесь был автомат. Я не могла остановиться. Я проезжала очень медленно, потому что было большое количество людей. Э -э узнала, что это работники ГАИ, потому что я 25 лет за рулем, я их знаю. Это местные работники. На них была форма, вот эти жилеты. Вот, вот это я видела. А оружие у сотрудников ГАИ было в руках? Конечно, не было. Весь город знал, что оружия вообще не было у них до этого, потому что все знают, куда оно делось. Скажите, а вооруженные люди были все, либо частичные? Ну, одного видела точно, а еще кто-то был или не был, я просто, правда, ну, вот это вот суматоха, Ну, вот одного шок, именно, кого и почему? А он, он стоял, там его... стояли вот так гаишники, стояли э, вот возле машины там, а он стоял к ним лицом и с оружием в руках. К ним лицом? Ну, человек, который был с оружием, сепаратист, ополченец, ну, как его назвали? Да, да. Лицом Лицо он, ходи, он, знаете, вот так вот, он как-то вот, стоял, смотрел. То есть как бы контролировал, подруги, контролировал движение, а? Куда было направлено оружие? Ну, на них. Он на них навалил оружие? Ну, конечно. И вы когда-нибудь видели сотрудников ГАИ, которые вот сейчас перед вами, либо их не автомобиль на блокпосту. Я поэтому пришла сюда свидетелем, потому что я видела, кто там стоял, и ни разу не видела ни одного из них где-то там на блокпосту. Они стояли возле нашего профтехучилища на Московской. но чтобы стоять рядом с, с этими людьми, этого я не видела ни разу. Какое у вас сложилось впечатление? Они вот эти вот люди вооруженные в масках, да, которые вы были, они были вместе с работниками ГАИ, скажем так, одной целью объединены или нет? Ну как одна цель, если на них наведено оружие, какая тогда -то у них этому цель? Спрашиваю Я так думаю, что никакой цели там не могло быть общей, потому что они стояли, а эти разбирались там. Вы знаете, я сюда специально пришла, потому что увидев, услышав по телевизору, увидела, услышав вот это вот... Э, ну, спектакль, я так могу это сказать, уже возраст мне это может позволить. Потому что весь город сотрудничал, получается, с ними, предприниматели носили деньги. А сидят эти два человека, их не отпустили в отпуск, их не перевели в другой город. Они выполняли свое, свои служебные обязанности. У нас же нет правил дорожного движения для украинцев, для ДНРовцев. Они выполняли четко свои обязанности, потому что останавливали. Там где-то э, кому-то делали какое-то замечание, может быть, нарушители, да, действительно занимались своим делом. И вместо того, чтобы их поощрить, что даже под таким давлением они продолжали работать, а они еще, оказывается, сидят. На деньги налогоплательщиков сидят здесь, вместо того, чтобы находиться у себя, э, ну, даже под домашним арестом. Вообще я как свидетель хотела бы, конечно, попросить о том, что у нас суд Дружковский всегда был каким-то нормальным судом, не было заказных дел. Вот это первое, я так думаю. Поэтому я думаю, люди должны быть дома, и надо будет, будут приходить на эти, а может быть в итоге получат награждение за то, что они здесь. Все таки свої Чергове передостання судове засідання по справі було заплановане на 25 березня, а вже наступне має стати фінальне, під час якого суд визначиться із вироком. Рідні обвинувачених сподіваються, що справедливість має взяти гору. Засідання проходять, в принципі, хорошо, все спокійно, просто очень довго затягують процес. Наше муж'я Юра з Олегом знаходиться уже під арестом в течение 6 місяців. І, когда это все закончится, непонятно, неизвестно. С чем затягиваются процессы, вообще непонятно. Вот в течение шести месяцев мы пытаемся доказать правду. И я думаю, что она вас торжествует, потому что ребята реально... Все это время, которое находилось тут ДНР, ополчение, там, террористы, они выполняли свой долг украинского работника ГАИ, который следил за дорожно-транспортными происшествиями, которые выезжал на ДТП, на дорожно-транспортное происшествие и все прочее, вел свою документацию. Я никогда либо не слышала от своего мужа, чтобы он был в штабе ДНР, чтобы он как-то был связан с работниками этими, этого штаба. Мы все в шоке. Когда вот их арестовали, это было неожиданностью не только для меня, там, для Вики, для нашей семьи, но еще и порядка для большинства города Дружковки, Константиновки, Славянска, Краматорска, потому что такие люди, как Олег и Юра, но они не способны причинить кому-либо вред. Прошу учесть общественность, что по состоянию на период оккупации Дружковки хочу заметить, в который раз ребята, мало того, что выполняли свои функциональные обязанности, они всем коллективам сохранили здания без повреждений, сохранили автомобили без повреждений и действительно несли работу в форме работников ГАИ, несли службу, простите. С символикой на машинах, которые не убирали, не снимали. В это время это действительно было тяжело. Мне абсолютно непонятно. Почему вообще такое происходит с ребятами? Почему два работника ГАИ почти шесть месяцев находятся под арестом? Мало того, что не под домашним арестом, а находят, находятся в СИЗО. Да, мы верим до сих пор, по сей день мы верим в законность принятия решения. Правильно Алена сказала о том, что да, есть претензии к следствию. То есть непонятно, как свидетель Серова может быть свидетелем Меренковой, как ее подпись э -э, в паспорте миренкова Да, вот она стоит и Серова с подписью конкретно Серова, но утверждается, что один и тот же человек. Спасибо судьям за грамотно, судьям за грамотно принятое решение. Хочется уже, чтобы наконец-то правду кто-то сказал правду, что действительно ребята не виноваты. Я думаю, что все будет хорошо любим, конечно, ждем, верим, верим, верим. Я думаю, что мы завтра исследуем материалы дела уголовного производства, допросим обвиняемых и выйдем на прения. Я думаю, что суд вынесет объективное справедливое, справедливое решение и оправдает Катрюченко не требует, так как в процессе судебного заседания доказательств со стороны обвинения никаких нет. Те свидетели, которые были допрошены в зале судебного заседания со стороны обвинения, один вот как сегодня у нас такой балык, он подтвердил, что он таких показаний вообще не давал и подписал э, э, протокол в связи с тем, что его допрашивали совершенно по другому делу, а подложили протокол по нашему делу. Свидетель такая, как Серая, Серова, такой свидетель фактически вообще нет. Вы были в зале судебного заседания, вы видели, что это подставное лицо. Значит, на протоколе допроса свидетеля Серовой имеется совершенно другая подпись. Поэтому я считаю, что суд даст должную оценку данному уголовному производству и оправдает, вынесет оправдательный приговор. В будущем мы будем расследовать, почему так произошло, почему такие были фиктивные документы подложены. По, на основании этих документов люди просидели в местах лишения свободы с 14 октября. Это очень длительный период времени, поэтому считаю, что безнаказанно такие действия не должны остаться, так как мы проживаем в правовом государстве, строим правовое государство. Я считаю, что такие лица не должны занимать определенные должности.